Спасибо, сестра, за внимание. Я прочитал в книгах еще один рецепт про зверобоя. Да вот у меня книги. Смотрите. Возьмете зверобой. 3 столовые ложки на 250 грамм кипятка. Настоять, процедить, употреблять по 50 грамм 3 раза в день до еды, и он устраняет всякие воспалительные процессы у вас, если у вас в организме есть. Заболевание почек, хронический танзелит, геморрой, горло, стоматит, сидящий нерв, невралгия, всякие невралгии. Только пейте 40 дней. Понятно, да? С помощью Аллаха. Всякие воспалительные болезни уйдет от вас.